Божья милость, великая тайна для нас. Не постичь до конца, не понять, не испить, как из чаши до самого дна, и как птицу в силке не поймать. Божьей милостью мир существует земной, светит солнце, даруя тепло, а жемчужные звезды влекут за собой, и дышать на планете легко. Все по милости Божьей. Осенний наряд, что пленяет своей красотой, облаков белоснежных волшебный парад и туман поутру над рекой. Мы по милости Божьей сегодня живем и вдыхаем цветов аромат. Удивляемся, плачем, смеемся, поем, дарим детям любви водопад. И по милости Божьей мы здесь собрались, чтоб прославить Иисуса Христа, чтобы вспомнить, как Он отдавал свою жизнь, открывая для нас небеса, чтобы вспомнить о муках, что Он претерпел, и постигнуть величие любви, прикоснуться к Нему, как того Он хотел, и грехи все оставить свои. И по милости Божьей здесь хлеб и вино, знак единства с Небесным Отцом, что в Иисусе Христе на кресте нам дано под кровавым терновым венцом. Все, все по милости Божьей дано нам сполна. Жизнь, сокрытая в чаше вина, жизнь, сокрытая в хлебе простом, это вечная жизнь с Иисусом Христом. Это вечная жизнь в святых небесах, там, где царствует мир и отсутствует страх. Там, где радость рекой наполняет сердца, и там, где смерть потеряла навеки права. Это там, где Спаситель наш дивный Христос наши очи отрет от горестных слез. Это там, где мы встретим родных и друзей, где забудем о скорби и горестных дней. Это там, где любовь встретит нас у дверей и сокроет навеки в деснице своей. Просто хлеб и просто вино. Все сполна в них тону. Аллилуйя. Аминь.